Первый в истории случай кражи ветра. Нидерланды обвиняют Бельгию в таком необычном виде воровства, объясняя это тем, что Бельгия строит свои ветряные электростанции в Северном море к юго-западу от голландских, как раз на пути господствующих ветров. За каждым ветряком образуется шлейф с меньшей силой ветра. А когда ветряков много, целое поле, то и шлейф получается достаточно масштабный. Таким образом, голландские ветряки недополучают силу ветра и вырабатывают меньше электроэнергии. По оценке голландских метеорологов, потери могут составлять около 3%. Будем наблюдать за развитием такой нестандартной ситуации.